الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. आज मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Я представлю вашему चंद вниманию तहरीरात несколько और цитат इक़्तिबासात из Писаний обетованного Мессии мир ему, पेश करूंगा. в которых рассказано о знамениях जिनमें и чудесах, आपने подтверждающих его истинность. और निशानात और मोइज़ात Но перед этим я хочу кое-что сказать относительно прошлой пятничной проповеди. В прошлой пятничной проповеди я прочитал несколько цитат о важности глубокого понимания Бога и пути обретения Его, и дал короткое разъяснение двух трудных для понимания цитат. Но когда я услышал начальную часть перевода этой проповеди на английский язык, и затем, когда мне был представлен текст этой хутбы для его публикации в газете «Аль-Фазл», тогда я почувствовал, что одна из цитат не была разъяснена так, как это следует, из-за чего, вероятно, было трудно ее перевести переводчикам на разные языки, а также было нелегко тем, кто набирал текст этой цитаты. Поэтому сегодня сначала я прочитаю несколько строчек из этой цитаты или какую-то ее часть и дам короткое ее объяснение простыми словами или постараюсь разъяснить, потому что для того, чтобы понять Писание Хазрата Обетованного Мессии мир ему, необходимо постичь их глубину, разъясняя, что без глубокого понимания Бога невозможно действовать согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Бог сделал знание и понимание средством обретения сути ислама. И хотя для обретения сути ислама есть и другие средства, такие как, например, пост, намаз, мольба и все Божьи повеления, которых больше 600, но все это зависит от знания о величии и единстве Его сущности, глубокого понимания Его достоинства и таких Его качеств и атрибутов, которые проявляют могущество и красоту Его святейшества Создателя. Славно имя Его, являющегося средством обретения всех средств. По той причине, что пока сердце человека пренебрегающее, и он полностью лишен понимания Бога, у него не может появиться способности держать пост и совершать молитву, возносить мольбу и раздавать подаяние. Причиной всех этих праведных дел является только глубокое понимание Бога. И все эти и другие средства на самом деле являются средством глубокого понимания Бога, Его творением и Его сыновьями и дочерями. Эта цитата является очень важной, поэтому я считаю необходимым разъяснить ее так, чтобы это стало понятно каждому, даже самому простому человеку. Первой основной вещью, о которой рассказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, это то, что суть ислама может понять только тот человек, который будет стараться обрести знание о Боге и глубокое понимание Бога, глубоко погрузившись в них, или суть ислама станет понятна тогда, когда будут приложены усилия для обретения знания о Боге и его глубокого понимания. Далее он говорит,
что для обретения сути ислама есть много средств, и суть ислама может быть ясна для того, кто старается обрести эти средства. Следовательно, эти средства неисчислимы, и значит тому, кто будет стараться обрести их, станет понятна суть ислама. И среди этих средств намаз, пост, мольба и все те Божьи повеления, записанные в Священном Коране, приблизительное количество которых более 600. Но помните, что невозможно понять суть намаза и невозможно понять суть поста, то есть невозможно выполнять обязанность совершения молитвы должным образом, и невозможно выполнять обязанность держать пост должным образом, и невозможно понять суть мольбы, и также невозможно обрести верное понимание остальных повелений Священного Корана, поскольку большая важность этих вещей и их суть станет понятна в то время, когда будет обретено знание и глубокое понимание Всевышнего Аллаха. То есть, когда будет обретено глубокое понимание единства сущности Всевышнего Аллаха. То есть появится твердое убеждение, что только Он и есть один единственный Бог, и кроме Него нет никакого другого Бога. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что среди различных атрибутов Аллаха есть атрибуты, которые проявляют Его могущество, и есть атрибуты, которые проявляют Его красоту. И невозможно действовать согласно всем повелениям Священного Корана до тех пор, пока нет знания и все более и более глубокого понимания Его достоинств. Значит, когда будет глубокое понимание атрибутов Всевышнего Аллаха, только тогда будет возможно действовать согласно Его повелениям должным образом. Значит, если мы хотим понять дух намаза, поста и других повелений, то для этого необходимо обрести глубокое понимание Всевышнего Бога, как Он изрекает в другом месте Священного Корана: «Каждое мгновение Он в новом состоянии». Так что основной вещью для понимания сути ислама и сути поклонения и Божьих повелений является знание о величии Всевышнего Аллаха, то есть знание о том, какой великой сущностью Он является, и знание о единстве сущности Всевышнего Аллаха, и знание о разных аспектах Его достоинств, и знание Его атрибутов, проявляющие Его достоинства, и Его атрибутов, проявляющих Его красоту. Потому что Его атрибуты обладают разными достоинствами, или можно сказать, что является необходимым обрести знание и их глубокое понимание. Даже если человек не получает полностью знания о них, он должен прилагать усилия для того, чтобы совершать свои поклонения, и должен стараться действовать в соответствии с повелениями Священного Корана. И он должен стараться обрести глубокие знания об атрибутах Всевышнего Аллаха, потому что способность действовать согласно всем повелениям Всевышнего Аллаха зависит от глубокого понимания Бога. Тому, у кого пренебрегающее сердце, даже неизвестно, что такое глубокое понимание Бога. Если он не знает, что такое единство, достоинство атрибутов Всевышнего Аллаха и величие Его сущности, то как он может совершать молитву или держать пост так, как это следует? Или как он может обратить свое внимание к мольбе и подаянию? Обетованный Мессия мир ему говорит, что основной причиной всех праведных дел является глубокое понимание сущности Бога. Чем больше будет глубокое понимание Всевышнего Бога, тем больше будет желание совершать поклонение и совершать добрые дела, понимая их дух. Так что чем больше
мы будем обращать внимание обретению глубокого понимания Бога, тем больше наше внимание будет склоняться к действиям согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Нет никакого сомнения, что вначале, благодаря тому, что Всевышний Аллах является всемилостивым, это глубокое понимание даруется особенно тем людям, которые праведны по своей природе. Но затем это глубокое понимание увеличивается благодаря красоте веры и совершению добрых дел. И человек доходит до того уровня, когда ему становится ясна суть ислама. Более того, его сердце и грудь становятся освященными пониманием Всевышнего Аллаха. Это и есть то, ради чего мы, истинные мусульмане, должны прилагать усилия. Теперь я немного расскажу о Божьей помощи и поддержке и тех знамениях, которые Он явил в подтверждение истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Если Аллаху будет угодно, то через 2 дня будет 23 марта, и в общинах будет отмечаться День Обетованного Мессии мир ему. В этот день богословы и другие выступающие рассказывают о важности этого дня, и также упоминается о знамениях поддержки и помощи Аллаха Обетованному Мессию мир ему. И также говорится о других темах, связанных с приходом Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Это является добрым совпадением, что сегодняшняя тема, о которой я расскажу, тоже связана с этим, хотя об этом будет рассказываться на 2 дня раньше этой даты. В связи с этим я хочу сообщить об одной программе, связанной с Днем Обетованного Мессии мир ему на арабском языке, которая будет транслироваться на МТА в прямом эфире из Кадьяна в течение 3 дней. Наши арабские друзья, которые будут рассказывать о важности этого дня и важности этой темы, уже находятся там. Да, эта программа будет транслироваться, если Аллаху будет угодно, из Кадьяна. И я тоже надеюсь, что если Аллаху будет угодно, то я тоже выступлю со своим посланием. Члены общины должны стараться извлечь пользу из этой программы. Теперь я приведу несколько цитат из Писаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Рассказывая о том, что затмение Луны и Солнца является знамением Его прихода и подтверждающими Его истинность, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: в Сахих Дар-Кутни содержится один хадис, в котором написано, что имам Мухаммад Бакир повествует: для нашего Махди есть 2 знамения, и с того времени, когда Бог создал небеса и землю, эти 2 знамения не были проявлены во времена никакого другого посланника и пророка. Первыми из них является то, что во времена обещанного Махди будет затмение Луны в первую из 3 отведенных для него ночей затмения, то есть 13 числа лунного месяца, и затмение Солнца будет в средний день из отведенных для него 3 дней затмения, то есть 28 числа того же самого месяца Рамазан. И такого события не происходило никогда раньше во времена никакого посланника или пророка со времен сотворения этого мира. Теперь все английские газеты и газеты, выходящие на языке урду, и все ученые-астрономы являются свидетелями того, что такое затмение Луны и Солнца произошло в мое время. И с того времени прошло уже 11 лет. И об этом рассказано еще в одном хадисе. Такое затмение произошло уже 2 раза во время Рамазана. Во-первых, в этой стране Индии, и во 2-й раз в Америке. И оба раза в те же самые дни, которые указаны в хадисе. И поскольку во время этого затмения на земле не было никого, претендующего на статус обещанного Махди,
кроме меня, и никто другой, кроме меня, не объявил это затмение знамением того, что он является Махди, и не опубликовал сотни объявлений и брошюр на языках фарси, урду и арабском, поэтому это небесное знамение определено для меня. Вторым доказательством этого является то, что за 12 лет до появления этого знамения Всевышний Бог сообщил мне, что такое знамение произойдет. И эта новость была опубликована в книге Пархини Ахмадия, и благодаря этому она дошла до сотен тысяч людей до того, как произошло это знамение. И хотя теперь люди приводят разные аргументы относительно этого затмения, но особенность этого затмения заключается в том, что о нем было сообщено заранее. Затем, еще больше разъясняя это, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: этот хадис содержит в себе одну вещь из невидимого, которая проявилась через 1300 лет, суть которого заключается в том, что в то время, когда появится обещанный Махди, в месяц Рамазан, в 13-ю ночь произойдет затмение Луны, и в тот же месяц, 28-й день, будет затмение Солнца. И такое событие не произойдет во времена ни одного претендующего, кроме времени обещанного Махди. И очевидно, что сообщение о такого рода ясной вещи из невидимого не является делом никого, кроме пророка. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране, и не открывает Он своего сокровенного никому, кроме того, кому Он желает из посланников. Теперь, когда это предсказание исполнилось совершенным образом, в полном соответствии со своим значением, слабыми уловками являются те аргументы, что этот хадис слабый, или что этот хадис от имама Бакира. Факт заключается в том, что эти люди совсем не хотят, чтобы какое-то предсказание или пророчество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, исполнилось, или исполнилось какое-то предсказание священного Корана. Хазур поясняет: теперь посмотрите на это знамение, подтверждающее истинность обетованного Мессии, мир ему, являющимся знамением исполнения предсказания святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: мир уже приближается к своему концу, но, согласно их неверующих словам, все еще не исполнилось никакое предсказание, относящееся к последним временам. И какой другой хадис мог бы быть более достоверным, чем этот хадис, который не нуждается в одолжении знатоков хадисов? Более того, он сам по себе доказал, что его достоверность находится на высшем уровне достоверности. Не принимать Божьи знамения — это одно, но совсем другое, что это знамение является настолько великим, что до меня тысячи богословов и знатоков хадисов были ожидающими его исполнения, и, стоя на минбарах и плача, они напоминали этот хадис. И в самом конце этого ожидания Молви Мухаммад из Лакхухе в своей книге «Описание будущей жизни» написал об этом знамении одно стихотворение, в котором сообщено о периоде времени обетованного Махди следующим образом. 13 числа будет затмение Луны, а 27-го будет затмение Солнца в тот же самый год в месяц Рамазан. И об этом написал один повествующий. Затем другой святой человек, чье стихотворение известно уже сотни лет, написал следующее: «Тарсане гаши хиджри докеран хахадбурд, аспей махди вададжаль нишан хахадбурд». То есть в XIV веке, когда затмение Луны и Солнца произойдет в один и тот же месяц, оно будет знамением появления обещанного Махди, мир ему, и Даджала. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывает об одном случае, произошедшем перед его притязанием, и который является доказательством того, как относился к нему Всевышний Аллах, и как Он дал ему успокоение посредством откровения. И он говорит, что это тоже является одним из знамений. Он изрекает: «Когда мне было сообщено Аллахом о том, что мой уважаемый отец умрет после восхода солнца, в соответствии с человеческой природой,
Услышав эту новость, я испытал боль. И поскольку большая часть средств нашего существования были связаны с его жизнью, он получал государственную пенсию в Великобритании, и он получал большую сумму денег в качестве награды, которая была обусловлена его жизнью. Поэтому возникла такая мысль, что будет после него. И в сердце появился страх, что наступят дни бедности и затруднений, и вся эта мысль промелькнула, как вспышка молнии со скоростью менее секунды. И затем, во время нахождения в состоянии дремоты, было еще одно другое откровение. Разве недостаточно Аллаха, слуге Его? От этого Божьего откровения сердце сразу обрело такую твердость, подобно тому, как заживает очень мучительная рана, на которую накладывает целительную мазь. На самом деле, уже много раз испытано, что в Божьем откровении присутствует только Ему присущая особенность успокаивать сердце. И корень этой особенности находится в твердой убежденности в Божьем откровении. Очень жаль тех людей, которые претендуют на получение откровений и говорят, что эти наши откровения являются мыслями, и неизвестно, от сатаны они или от Всемилостивого. Вреда от таких откровений больше, чем пользы. Но клянусь Богом, что я верю в эти откровения, подобно тому, как я верю в Священный Коран и другие Божьи книги. И подобно тому, как я твердо убежден в Священном Коране и считаю его Словом Бога, я также твердо верю, что те слова, которые ниспосылаются мне, являются Словом Бога, потому что вместе с ними я вижу божественное сияние и свет, и вместе с этим я нахожу проявление могущества Бога. Говоря коротко, когда я получил откровение, я сразу понял, что Бог не позволит пропасть мне тщетно. Я дал это откровение в письменном виде одному индуисту по имени Малава Маль, военному, жителю Кадияна, который все еще жив. Я рассказал ему всю историю и отправил его в Амритсар, чтобы он передал его Хакиму Малви Мухаммад Шарифу Каланури, чтобы он выгравировал слова этого откровения на каком-нибудь драгоценном камне и сделал из него печать. И я выбрал для этого дела этого индуиста только для того, чтобы он стал свидетелем этого великого пророчества и для того, чтобы Малви Мухаммад Шариф тоже был свидетелем. Таким образом, посредством Малви Сахиба это кольцо, расходы на которое составили 5 рупий, дошло до меня, и оно до сих пор хранится у меня. Это откровение было тогда, когда все средства нашего существования и все необходимое для жизни зависело только от очень небольшого дохода нашего отца. И в это время меня не знал ни один человек, живущий за пределами Кадияна. Я был тем никому неизвестным человеком, который жил в таком малонаселенном поселении, как Кадиян, и я пребывал в безвестности. Затем Бог, согласно своему предсказанию, обратил на меня внимание целого мира. И затем, посредством одного за другим успеха, Он оказал мне такую финансовую помощь, что у меня не хватает слов, чтобы выразить благодарность за это. Глядя на свое положение, я не ожидал, что у меня могут появиться даже 10 рупий в месяц. Но тот Всевышний Бог, который поднимает бедняков с земли и превращает в прах высокомерных, оказал мне помощь таким образом, что я могу убежденно сказать, что к этому времени ко мне поступили 300 тысяч рупий и даже больше этой суммы. И получить представление об этом доходе можно, зная, что месячные расходы столовой общины уже многие годы составляет в среднем 1500 рупий в месяц. И есть другие статьи расходов, такие как расходы на содержание медресе и публикацию книг. То есть надо посмотреть, с какой чистотой, силой и блеском исполнилось это предсказание. Разве недостаточно Аллаха, слуги Его? Разве это является делом какого-то измышляющего ложь или сатаническим нашептыванием? Нет, никоим образом нет. Более того, это является делом того Бога, в руках которого честь и унижение, поражение и победа.
Если вы не доверяете моим словам, тогда посмотрите на почтовые переводы за последние 20 лет, и вам станет известно, насколько широко открылась дверь дохода за это время. Теперь эта столовая Хазрата Обетованного Мессии мир ему продолжает работать по всему миру, и в том числе и здесь, в Великобритании. По причине нахождения, пребывания здесь халифа времени, она работает постоянно. Это тоже является одним из видов важных дел Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Поэтому обязанностью ответственных за работу столовой здесь является проявление особого внимания и гостеприимства каждому приходящему. Расточительство, безусловно, недопустимо. Должно быть разумное планирование. Но ни в чем не должно быть проявления скупости, потому что эта столовая принадлежит не вам, а является столовой Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Иногда приходят жалобы на группу людей, ответственных за гостеприимство, или, можно сказать, на должностных лиц с этим связанных. Везде в мире, и особенно здесь, в Равве и Кадьяне, они должны уделять этому особое внимание. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему в связи с одним своим откровением относительно развития и прогресса общины изрекает: в Барахине Ахмадия есть следующее предсказание о развитии этой общины. Посев, который выводит побег свой, затем он укрепляет его, затем он становится плотным и утверждается на стебле своем. Это предсказание было сделано 20 лет назад, в то время, когда еще не было общины, и никто не был связан со мной обетом верности, и никто из них еще не знал моего имени. Затем, после этого, Бог по своей милости и благородству создал эту общину, численность которой в настоящее время превышает 300 тысяч человек. Хазур поясняет, он называет численность общины в то время, о котором он говорит. Далее он продолжает. «Я был подобен одному маленькому семени, которое было посажено рукой Всевышнего Бога, и затем я долгое время был скрыт. И затем произошло мое появление. И потом ко мне присоединились многие люди, которые стали ветвями этого дерева. Таким образом, это предсказание исполнилось десницей Всевышнего Бога. В настоящее время мы видим, что по милости Всевышнего Аллаха община создана уже в 204 странах мира, и количество ее членов составляет миллионы людей. И посредством МТА весть ислама доходит до всех уголков мира. Затем, рассказывая еще об одном знамении, он изрекает: в Барахине Ахмадия содержится еще одно следующее предсказание. «Ясимукуллаху мин индихи валаулам ясимкан насу». То есть, сам Бог защитит тебя от бедствий, даже если люди не захотят, чтобы ты был защищен от бедствий. Это предсказание было сделано в то время, когда я был скрыт в безвестности, и никто не был связан со мной баятом, и никто не находился в состоянии враждебности ко мне. Хазур поясняет, вопрос о защите может возникать тогда, когда есть враждебность. А если никто не знает его, то откуда может появиться враждебность? Далее он говорит, после того, как я объявил о притязании на то, что являюсь обетованным Мессией, все богословы и все похожие на них люди стали подобны огню. В те дни против меня выдвинул ложное обвинение один священник по имени доктор Мартин Кларк. В ходе судебного разбирательства по этому делу я узнал, что богословы жаждут моей крови, и они считают меня хуже того христианина, который является врагом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и произносит ругательство в его адрес, потому что некоторые богословы приходили в суд, чтобы свидетельствовать против меня в пользу этого католического священника, который был врагом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Я оскорблял его. Одни из них выступали как свидетели, а другие молились о том, чтобы этот католический священник и его сторонники одержали победу. Я слышал из достоверных источников, что они с плачем молились в мечетях: «О Аллах, помоги этому священнику одержать победу». Но всезнающий Аллах не услышал ни одной из их молитв, и лжесвидетели не добились успеха в своем лжесвидетельстве, и не были услышаны молитвы этих молящихся.
Вот таковы эти так называемые богословы, защитники религии, и это та группа людей, которые называют своими людьми. Эти люди применили все свои планы и приложили все свои усилия для того, чтобы меня повесили, и они помогали одному врагу Бога и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В этом месте в сердце, естественно, возникает мысль о том, что если все эти люди, все муллы и их последователи стали врагами, жаждущими моей крови, то кто защитил меня от этого пылающего огня в то время, когда прошло уже 8-9 свидетелей, которые давали ложные свидетельства, чтобы сделать меня виновным? Ответ на это является то, что меня защитил тот, кто 25 лет назад дал обещание, что твой народ не будет защищать тебя и даже приложит усилия, чтобы уничтожить тебя, но я буду защищать тебя. Всевышний Бог сказал это уже 25 лет назад, и это записано в Барахине Ахмадия в следующих словах. «Фабаррахуллаху мимма каллу вакана индаллахи ваджиха». И Аллах оправдал его от того, что они говорили, и был он значимым у Аллаха. Посмотрите, с каким блеском это знамение исполнилось даже в наше время, что проявилось в том, что правнук доктора Мартина Кларка, стоя перед нами, открыто признал и сказал: «Мой прадед был неправ, и Мирза Гулам Ахмад из Кадияна был правдивым человеком». Он сказал это во время Джалсы Саланы, ежегодного собрания общины, и это уже записано. Затем, рассказывая еще одно знамение, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Маулви Гулам Дастаги Кусури в своей брошюре под названием «Победа Всемилостивого», которая была издана в 1315 году по хиджре в издательстве Ахмади в Лудхиане, опубликовал мольбу против меня в виде мубахалы, мольбы, призывающей к Божьему решению. Эта молитва против меня напечатана на страницах 26 и 27 указанной брошюры в следующих словах: «Аллахумма, я заль-джаляли валикрам, я маликаль мульки». То есть, так же, как ты благодаря мольбе и усердию одного Божьего богослова по имени Мухаммад Тахир, автора сборника Бихаур Анвар, уничтожил того ложного Махди и фальшивого Мессию, Хазур поясняет того, который появился в его время: «Услышь мольбу этого нищего просителя Кусури, да пребудет с ним Аллах, который по мере своих сил прилагает усилия для поддержки твоей прочной религии, и даруй возможность Мирзе из Кадияна и его сподвижникам совершить искреннее покаяние, а если это не предопределено тобой, то сделай их подтверждающими истинность следующего аята Священного Корана: так были пресечены корни людей, которые творили зло, и хвала Аллаху, владыке миров. Воистину, ты властен над каждой вещью и способен принять мольбу. Аминь». Затем, на странице 26 выше, упомянутый Маулви написал обо мне: «Таббан лаху вали ад байхи», то есть «да погибнет он и его последователи». По милости Всевышнего Аллаха, я все еще жив, а количество моих последователей увеличилось в 50 раз. Хазур говорит, а теперь это количество увеличилось в сотни и даже в 1000 раз. Обетованный Мессия мир ему далее говорит: это очевидно, что Маулви Гулам Дастаги оставил решение о моей правдивости или ложности на аят «Факутия дабируль каумиль лазина заламу», который в данном случае означает: корни того, кто будет творить зло, будут отсечены. И ни от одного, обладающего знанием человека, не скрыто то, что смысл упомянутого аята общий для всех и относится к тому человеку, который творит зло. Так что было необходимо, чтобы творящий зло, согласно этому аяту, был бы уничтожен. Таким образом, поскольку Гулам Дастаги в глазах Всевышнего Бога был творящим зло, поэтому ему не была дана отсрочка даже на столь малое время, чтобы он мог увидеть свою книгу опубликованной. И он еще умер
до этого. Все знают, что он умер через несколько дней после этой молитвы. Некоторые, не понимающие молви, пишут, что Гулам Дастаги не делал мубахалы, а просто воззвал с мольбой против творящего зло. А я говорю, что если он хотел решения Бога в виде моей смерти и называл меня творящим зло, тогда почему эта мольба против меня обернулась против него? Почему в такое критическое время, когда люди ждали решения Бога, он уничтожил Гулама Дастаги, тогда как он в своей мольбе желал моей смерти, для того, чтобы доказать миру, что подобно тому, как из-за мольбы Мухаммада Тахира был погублен ложный Махди и ложный Мессия, его мольбой был уничтожен я. Но почему результат этой мольбы оказался противоположным? Да, это правда, что благодаря мольбе Мухаммада Тахира был уничтожен ложный Махди и ложный Мессия, и, подражая ему, Гулам Дастаги воззвал с мольбой против меня. Но теперь надо подумать о том, каков был результат мольбы Мухаммада Тахира и каким был результат мольбы Гулама Дастаги. А если вы говорите, что Гулам Дастаги умер случайно, то скажите также, что тот ложный Махди, против которого молился Мухаммад Тахир, тоже умер случайно, и в этом нет никакого чуда Мухаммада Тахира. Да пребудет проклятие Аллаха над лжецами. В настоящее время прошло уже около 11 лет после смерти Гулама Дастаги, и Бог уничтожил того, кто был творящим зло, и Он сделал его дом обезлюдевшим. Теперь скажите по справедливости, чьи корни были отсечены, и против кого обрушилась эта мольба Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах изрекает и выжидает повороты судьбы для вас. Против них злой поворот судьбы. То есть, о пророк, желающие тебе зла враги, желают тебе разного рода поворота судьбы, тогда как эти повороты судьбы будут против них самих. Так что, согласно этому аяту Священного Корана, обычаем Всевышнего Аллаха является то, что мольба того человека, который молится против правдивого человека, оборачивается против него самого. И это является обычаем Аллаха и становится ясным из аятов Священного Корана и хадисов. Теперь скажите, умер или нет Гулам Дастаги после этой молитвы? Поэтому скажите, какой секрет кроется в том, что благодаря мольбе Мухаммада Тахира умер один ложный Мессия, а воззвавший с мольбой против меня умер сам. Бог продлил мою жизнь, и после его смерти я все еще жив. А Гуламу Дастаги не была дана отсрочка даже в 1 месяц после его мольбы. Затем, рассказывая о знамении его красноречия и красоты его арабского языка, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в Барахине Ахмадияна напечатано предсказание, что никто не сможет состязаться с тобой в красноречии и глубине знания арабского языка. И до настоящего времени никто не мог состязаться. Об этом было откровение от Всевышнего Бога Каламуну Всихат Миладунна Рабин Карами. И среди книг, которые я написал до этого на арабском языке, есть стихи и книги, подобных которым не смогли представить мои противники и богословы. Речь идет о следующих книгах. Часть книги «Итока Тома», написанная на арабском языке, начиная со страницы 73 по 282. Часть книги «Зеркало совершенств Ислама», написанная на арабском языке и имеющая название «Таблих». Затем книга «Чудеса правдивых», «Голубка, приносящая благую весть», «Жизнь правдивых», 1 и 2 часть книги «Свет истины», затем книга «Подарок Багдаду», затем «Чудо Мессии», «Окончательный довод», «Довод Аллаха», «Секрет халифата», «Дары Всемилостивого», «Ахмадийское чудо», «Проповедь и откровения», «Наставления», «Признаки приближенных», часть книги «Воспоминания о 2 мучениках» и те книги, которые уже написаны на арабском языке, но все еще не изданы. «Побуждение верующих», «Лучи света», «Звезда наставления». Хазур поясняет, это говорится в то время, когда они еще не были изданы. Он сделал это предсказание, что Всевышний Аллах сообщил ему, что ему даровано от него красноречие на арабском языке и его глубокое знание, после чего он написал эти книги.
И даже арабы признают особое красноречие этих книг. Так, например, несколько недель назад в своей пятничной проповеди я рассказал об этом, приведя несколько примеров. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Однажды ко мне в Кадьян пришел один индуист, имя которого я не помню, и он сказал: я хочу организовать религиозную конференцию, и вы тоже напишите статью о красоте и достоинствах своей религии, чтобы она была прочитана на конференции». Я извинился, но он настаивал и сказал: «Напишите обязательно». Поскольку я знаю, что я ничего не могу сделать только благодаря своей личной силе, более того, у меня нет никакой силы. Я не могу произнести ни слова без того, чтобы Бог заставил меня говорить. И я не могу ничего видеть без того, чтобы Он показал мне. Поэтому я воззвал с молитвой к Его Святейшеству, чтобы Он ниспослал мне в Откровении такую статью, которая держала бы верх над всеми докладами этого собрания. И после этой молитвы я ощутил, что мне была внушена какая-то сила. И я почувствовал внутри себя движение от этой небесной силы. И мои друзья, которые присутствовали при написании этого доклада, знают, что я не написал никакого черновика на эту тему. То, что было написано, не отрывая пера. И я написал его с такой скоростью и так быстро, что переписчику было трудно, и он не спевал за мной. Когда я уже написал этот доклад, я получил откровение, доклад одержал верх. Суть этого состоит в том, что когда читался этот доклад перед собранием людей, то все слушатели, слушая его очень внимательно, находились в состоянии восторга. И после того, как чтение его было завершено, со всех сторон раздавались возгласы восхвалений. Дошло до того, что один индуист, который был председателем этого собрания, невольно произнес: «Этот доклад одержал верх над всеми докладами». И в газете Civil and Military Gazette, выходящей в Лахоре на английском языке, тоже как свидетельство было напечатано, что этот доклад одержал верх. И, по всей видимости, около 20 газет, выходящих на языке урду, привели то же самое свидетельство. И на этом собрании все люди, кроме тех людей, которые испытывали предубеждение, признали, что этот доклад и стал победителем. И до сегодняшнего дня все еще живы сотни людей, которые свидетельствуют об этом. Таким образом, благодаря свидетельству представителей каждой религии и свидетельству английских и других газет стало очевидным, что мое предсказание, доклад одержал верх, исполнилось. Это состязание было подобно тому состязанию с чародеями, в котором пришлось участвовать пророку Моисею, мир ему, потому что на этом собрании прочитали доклады о своих религиях люди, придерживающиеся различных точек зрения, среди которых были христиане, индуисты, последователи течения Санатан Дарам, и индуисты, последователи течения Ария Самадж, и были последователи течения Брахму Самадж, и были сикхи, и некоторые наши противники, являющиеся мусульманами. И все они сделали посохи своих мыслей змеями. Но когда Бог посредством меня выпустил посох правдивости ислама в виде одного чистого и наполненного глубоким пониманием Бога доклада, который, превратившись в змея, поглотил всех змей, то даже до сегодняшнего дня продолжается восхваление моего доклада. Хвала Аллаху за это. Поэтому, говорит Хазур, я всегда говорю, что эту книгу надо раздавать людям в числе другой литературы. Многие люди пишут мне, что они узнали красоту ислама, прочитав эту книгу. И многие люди, давшие обет верности, когда я спрашиваю у них, что на вас произвело наибольшее впечатление, в результате чего вы приняли ислам Ахмадият, и они отвечают мне, что на них произвела впечатление книга философии исламских учений, и у них появилось особое влечение к исламу, и они обратились к ахмадийской мусульманской общине. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Таких предсказаний, как я тебя не оставлю до тех пор, пока я не различу между чистыми и порочными». Так что вы видите, что Он, несмотря на ваши сильные противодействия и ваши молитвы против меня, не оставил меня, и Он был моим защитником во всех видах деятельности. И Его руки появлялись на пути каждого камня, брошенного в меня, и каждую пущенную в меня стрелу Он возвращал в сторону врага. Я был беспомощным, и Он дал мне убежище. Я был одинок, и Он принял меня в свое лоно. Я был ничем, и Он даровал мне известность и почтение. И Он сделал сотни тысяч людей моими последователями. Затем Он в том же самом откровении изрекает: «Когда моя помощь дойдет до тебя, и слова, произнесенные мной, исполнятся, то есть творения Аллаха будут обращаться к тебе,
и будет оказана финансовая помощь, тогда будет сказано отвергающим: «Посмотрите, разве не исполнились те слова, исполнение которых вы просили ускорить?» Так что сегодня все эти слова исполнились. Нет никакой необходимости рассказывать о том, что Бог, выполняя свои обещания, обратил ко мне сотни тысяч людей, и Он оказал такую финансовую помощь, которой не было даже в мечтах и мыслях. Так что, о мои противники, да помилует вас Бог и раскроет ваши глаза, поразмышляйте немного, разве это могло быть человеческим замыслом? Эти обещания Бога были сделаны во время написания и редактирования книги Барахини Ахмадия, в то время, когда они стали бы причиной насмешек, если бы о них было рассказано людям, и моя значимость в то время не превышала веса горчичного зерна. Есть ли среди вас тот, кто мог бы обвинить меня в том, что это неправда? Есть ли среди вас тот, кто мог бы сказать, что в то время кто-то из этих тысяч людей обратились ко мне? Я был таким безвестным человеком, что когда в Амритсаре в издательстве одного падре по имени Раджаба Али готовилась к печати моей книги Барахини Ахмадия, я приезжал туда и уезжал оттуда один. Никто не знал меня, и никто даже не спрашивал меня, кто я, и я не имел никакого значения и не считался достойным уважения. Ария Кадьяна тоже является свидетельством такого моего положения. Среди них был один человек по имени Шарампат, который до сих пор живет в Кадьяне, и который иногда ездил со мной в издательство Падре Раджа Али, в котором готовилась к изданию моя книга Барахини Ахмадия. И переписчик этого издательства переписал все эти предсказания, и Падре, прочитав эти предсказания, сказал: «Как это может быть, чтобы люди обратили свое внимание к такому незначительному человеку? Но поскольку эти слова были от Бога, а не от меня, поэтому они исполнили свое время и продолжают исполняться. Было время, когда человеческие глаза удивлялись, читая о них, и затем в другое время они увидели их». Теперь, по милости Всевышнего Аллаха, эти слова исполняются с еще большим блеском. Как я уже сказал, посредством МТА эта весть распространяется по всему миру. Было такое время, когда для издания книг надо было ездить в Амритсар. А сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, в Кадьяне есть свое современное издательство со всеми необходимым для издания книг. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Бог явил более 300 тысяч знамений, как свидетельство моей истинности, и в том числе знамений затмения Луны и Солнца в месяц Рамазан. И может ли теперь тот человек, который не верит в слова Бога и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и отвергает священный Коран, и сознательно отрицает знамения Всевышнего Бога, несмотря на сотни знамений, считает меня лжецом, быть верующим? Я представил вам несколько знамений из тех сотен тысяч знамений, о которых сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, и все эти знамения являются подтверждающими истинность Хазрата Обетованного Мессия мир ему, и они не прекратились, более того, они все еще продолжают исполняться и сегодня. И по милости Всевышнего Аллаха, тысячи людей, увидев эти знамения, входят в лоно Ахмадийской общины, дав обет верности искренне и самозабвенно любящему святому пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Да, в некоторых местах мусульмане Ахмади подвергаются гонениям и притеснениям, но если Аллаху будет угодно, наступит такое время, что они будут удалены, и увидев это, наша вера и убежденность, несомненно, будет увеличиваться. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Имеющие глаза должны размышлять ради Бога, чтобы Бог воздал им благом, потому что Всевышний Бог не прекратил оказывать своей помощи и поддержки, и я клянусь Его сущностью, что Он не прекратит это делать до тех пор, пока Он не проявит моей правдивости миру. Так что, о люди, слышащие мой голос, бойтесь Бога и не приступайте пределов. Если это был бы план человека, то Бог уничтожил бы меня, и от этого дела не осталось бы и следа. Но вы видели, что помощь Всевышнего Бога сопровождала меня, и было низведено настолько много знамений, что их невозможно сосчитать. Посмотрите, сколько было врагов, которые, вступив со мной в молитвенное состязание Мубахалу, были уничтожены Богом. О слуги Бога, подумайте немного, разве Всевышний Бог так поступает с лжецами? Как я уже сказал, сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, общине исполнилось 125 лет, и по милости Всевышнего Аллаха она продолжает развиваться. Так неужели эти люди не воспользуются своим разумом, и противники не прекратят свое противодействие? Мы можем только молиться Всевышнему Аллаху, чтобы Он вразумил их, и они узнали имама времени Обетованного Мессии мир ему. В ином случае, когда приходит наказание Всевышнего Аллаха, сколько бы ни имели силы все эти противники, они будут рассеяны, подобно сухой траве, и сожжены, подобно сухому дереву. Дай Аллах, чтобы они уразумели и узнали Обетованного Мессии мир ему.
Кроме этого, я хочу попросить вас молиться и особенно за мусульман Ахмади в Сирии, которые особенно нуждаются в молитвах, и мусульмане Ахмади в Пакистане тоже особенно нуждаются в молитвах. Также мусульмане Ахмади в Египте также подвергаются некоторым притеснениям и затруднениям. Да избавит Всевышний Аллах всех от затруднений и притеснений, и мы увидели в этом особые знамения Бога. И чтобы все эти мусульмане Ахмади могли свободно исповедовать свою религию, и чтобы они были искренне поклоняющимися Всевышнему Аллаху. И есть некоторые места, где нам запрещено поклоняться Всевышнему Аллаху и совершать молитвы. Молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах удалил эти запреты. Сегодня, после молитвы, я прочитаю заупокоенную молитву по уважаемой Латифе Ильяс из Балтимора, США, которая по воле Бога скончалась 9 марта. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Уважаемая Латифа Ильяс Сахиба была афроамериканкой, и она приняла Ахмадият около 50 лет назад. Она скончалась в возрасте 76 лет. Она была очень простой и искренней богобоязненной мусульманкой Ахмади. Она очень сильно любила Ахмадийский халифат. Она была душой мечети. У нее остался один сын по имени Джамаль Ильяс, который тоже является очень искренним мусульманином Ахмади. Глава ее общины написал: несмотря на то, что она имела очень ограниченные средства, она привезла из дома вещи, необходимые для наведения чистоты в мечети. И она сама лично целыми часами наводила чистоту в мечети. И она приходила в такое время, чтобы никто не мог увидеть ее там, чтобы никто не подумал, что она делает это на показ. Она всегда восхваляла Всевышнего Аллаха, и даже во время уборки мечети. В месяц Рамазан она приходила в мечеть за 2 часа до ифтара разговения, наводила порядок на кухне и никогда не жаловалась, почему люди ссорят. Она всегда говорила, что мы должны считать милостью Аллаха служение религии. Она была живым проявлением этого. Несмотря на то, что ей было больше 70 лет, она приходила в мечеть пешком. А если какой-то мусульманин Ахмади, проезжающий мимо на машине, останавливался и с уважением предлагал ей подвезти ее, она отказывалась и говорила: «Каждый шаг в мечети станет наградой, так что позвольте мне идти пешком». Также она выполняла функции по охране мечети. Она долгие годы выполняла обязанности секретаря по финансам, секретаря отдела по служению людям. Она никогда не испытывала никому злобы. Она испытывала большую любовь к детям, проявляла особый интерес к пятничным проповедям. Она смотрела проповеди по МТА и призвала к этому других людей. Да, это естественно, что она считала обязательным для себя приходить в мечеть на пятничную молитву. Когда однажды ее сын Джамаль Ильяс в течение нескольких недель не мог приходить в мечеть на пятничную молитву, она спросила его о причине этого. Он ответил, что он устроился на новую работу, и его пока не отпускают на молитву. Она предостерегала его, что он ни в коем случае не должен оставлять пятничную молитву. Благодаря ее воспитанию, ее сын стал регулярно смотреть МТА, и он может слушать перевод, даже сидя за рулем. Кто-то написал мне, что она тоже являлась прекрасным знамением подтверждения истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и она была очень предана Ахмадийскому халифату. Да помилует ее Всевышний Аллах. Те люди, которые не придают особого значения пятничным проповедям и не слушают их по МТА, должны обратить на это внимание. Если все они регулярно будут смотреть МТА, и каждый член общины будет уделять этому особое внимание, то по милости Всевышнего Аллаха уровень воспитания общины может стать очень высоким. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это, да возвысит Всевышний Аллах покойную в раю и даст возможность ее сыну продолжать их благие дела. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи ва на'удзу биллахи мин шурури анфусина ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر